Паркур. Паркур. Оп, оп, оба. Все, можно начинать видео. Мы сейчас будем жечь костер. Это охотничьи спички. Они даже в воде не горят. Но проблема в том, что... В воде они горят, наоборот. Ой, то есть, ну... Погоди, камеру. Плохая новость. Спичка сломана. И что теперь Поэтому делать? тебе придется держать вот так, зажечь ее и быстро, прям быстро ее положить. Хорошо, бери потому что будет камеру. очень горячо.